Один рік з екранів телевізорів та сторінок газет нас лякають холестерином? Мовляв, від цієї речовини добра не чекайте? Ми звикли до думки, що холестерин це щось дуже погане і страшне для нашої серцево-судинної системи, але насправді мало хто знає, що ж це таке і з чим його їдять. Що ж таке холестерин? І невже ця речовина така небезпечна? І з цим запитанням ми звернулися до лікаря-кардіолога вищої категорії диспансерно-поліклінічного відділення Полтавського обласного клінічного кардіологічного диспансеру Людмили Бондар. Весь мир влияння холістеріна на людський організм. Ну, холестерин це Холестерин входит в состав прокладок клеток, в мембраны клеток. Холестерин входит в состав женских и мужских половых гормонов. Холестерин участвует в процессах пищеварения. Холестерин входит в состав витамина D. Очень нужное нам вещество. Уровень холестерина должен быть у больного до 5,2 ммоль на литр. Это каждый человек должен для себя знать. Однако эскимосы, питаясь китовым жиром, имеют уровень холестерина выше 7. И, как показывает статистика, не очень болеют инфарктом. Просто это у них генетически заложено такой уровень холестерина, потому что иначе они не выживут в холодных условиях так называемый холестерин плохой и хороший. Хороший холестерин – это холестерин высокой плотности, а плохой холестерин низкой плотности. Но отличается он тем, что холестерин низкой плотности имеет такую рыхлую структуру, это такой конгломерат, такой липопротеид, это белок связан с холестерином. Считается, что именно холестерин в низкой плотности откладывается именно на сосуде, будем говорить, забивает этот сосуд и э, вызывает прогрессирование атеросклероза. Так вот, э, когда пациент делает э, анализ крови на холестерин, надо определять не только общий холестерин, потому что общий холестерин да, мы должны стремиться к такому уровню холестерина, как я сказала, 5,2 ммоль на литр. Но надо определять его фракции. Холестерин липопротеида высокой или низкой плотности. Так вот, холестерин липопротеида в низкой плотности, это плохой холестерин, должен быть меньше 2,5 ммоль на литр. А холестерин липопротеида в высокой плотности должен быть... Не менее полтора, 1,9 миллимоль. Ну, это так вот для людей, которые понятно, хотят поддерживать свой уровень холестерина, делать хотя бы раз в год биохимический анализ крови. В общем-то, это правильно. Это и надо делать. Просто у нас... Не завжди може позволить ці аналізи делать так часто. Сейчас биохимия, у нього дорога. Mm -hmm. Вот. но тем не менее, для здоров'я нічого не жалко. Саме так у небайдужому ставленні до здоров'я, у бажанні покращити якість свого життя і має проявлятися любов до себе. Цікавтесь, запитуйте, вивчайте, не лінуйтесь харчуватися правильно і будьте здорові!